Уважаемые участники второй международной конференции «Возобновляемая энергетика в зарядных системах Дальнего Востока России», добрый день. Ну, как уже было здесь сказано, второй год подряд столица нашей республики выбрана в качестве места проведения дискуссионной площадки, посвященной развитию альтернативной энергетики в непростых условиях Дальневосточного федерального округа. Ну, известно, что указом президента республики Саха-Якутии Егором Афанасьевичем Борисовым 2014 год объявлен годом Арктики. Ну и поэтому, соответственно, моя тема, посвященная приоритетным направлениям развития энергоснабжения в арктической зоне Республики Саха-Якутия. Ну вот на этом слайде, значит, представлена, значит, наша республика. Известно, что Республика Саха-Якутия – это самый крупный субъект Российской Федерации. Площадь ее – это 1/5 часть территории Российской Федерации. Республика включает в себя 34 района. Ну и из них 5 находятся в арктической зоне. Ну а по мнению республики, арктических районов не 5, а 13. И все они находятся в зоне действия Саха-Энерго. Но я здесь перечислю эти арктические районы: Улус, это Набарский, Булунский, Устьянский, Алайхинский и Нижнеколымский, которые находятся на побережье Северного Ледовитого океана. Ну какие же арктическая зона обладает рядом особенностей? Ну, особенности это известно: суровые климатические условия, климат резко континентальный, зимой плюс 40, летом до минус 60, то есть перепад температур до 100 градусов, ну и выше. Это отдаленность населенных пунктов друг от друга, это отсутствие транспортной схемы, отсутствие централизованного электроснабжения населенных пунктов. Ну и одной из особенностей является наличие ресурсов возобновляемых источников энергии. Можно выделить следующие пути решения проблем, которые, так сказать, существуют в арктической зоне Республики Саха. Это поддержка децентрализованного электроснабжения отдаленных населенных пунктов путем строительства экономичных и надежных электростанций с внедрением возобновляемых источников энергии. Это ветроустановки, ветроэнергетические станции, это солнечные станции, микро и малые ГЭС. Второе направление – это развитие Северного морского пути, который, значит, может намного облегчить и удешевить доставку к известно дорогостоящего дизельного топлива в арктическую зону Республики Саха. Также развитие Северного морского пути в целом обеспечит развитие этих территорий. Ну, это здесь представлено, на этом слайде представлено наш традиционный слайд, где показана схема расположения дизельных станций Саха-Энерго и технико-экономические показатели Саха-Энерго. Ну, как уже здесь неоднократно подчеркивалось, у нас 125 станций, в том числе дизельных 116, 1 ТЭЦ, 7 микро- и газопоршневых электростанций, которые работают на газе, 4 котельных, ну и уже здесь неоднократно говорилось, что 4 солнечных станции, 1 ветровая установка в поселке Тикси. Основной целью Саха-Энерго с первых дней основания являлось подъем малой энергетики на более высокий качественный уровень, для достижения которого необходимо было осуществить ряд задач. Ну и вот здесь стоят задачи. Первая задача – это строительство новых дизель-электрических станций в блочно-модульном исполнении, строительство и реконструкция ВЛ с применением провода СИП – это вторая задача. Ну и также общество поставило задачу по внедрению возобновляемых источников энергии. Вот на этом слайде показаны блочно-модульные станции, которые мы построили, начиная с 2005 года, построили 34 станции с установленной мощностью 21 мегаватт. При строительстве и реконструкции распределительных сетей общество ведет работу по переводу голого провода на СИП, который позволяет значительно увеличить надежность электроснабжения, сохранить потери в сетях и исключить возможность несанкционированного допуска
электроэнергии. Возобновляемые источники энергии. Но здесь показаны какие основные виды альтернативных источников энергии и приоритетными, которыми вот мы и занимаемся. Приоритетными мы считаем это солнечные станции и солнечные коллекторы, это ветроэнергетика, это гидроэнергетика, малые ГЭС и авиационные малые ГЭС. Но еще необходимо, наверное, помнить, на первой международной конференции наш президент нашей республики сказал, что необходимо использовать энергию холода, энергию вечной мерзлоты. На этом слайде показана суммарная солнечная радиация. Видно, что наиболее она активна в средней части нашей республики. Вы, наверное, тоже помните, в прошлом году президент сказал, что в Якутии солнца даже больше, чем в Краснодарском крае, но мы не знаем, как его использовать. Вот здесь представлены ресурсы ветроэнергетики России на высоте 10 метров по скорости ветра. Но видно, что по побережью Северного Ледовитого океана скорость ветра наблюдается от 6 метров в секунду и более, что благоприятно для внедрения ветроэнергетических установок. Ну, на этом слайде мы тоже неоднократно уже говорили, показана экспериментальная ветроустановка мощностью 250 киловатт в поселке Тикси, которая была введена в эксплуатацию в сентябре 2007 года. Ну, за эти годы выработка этой энергии составила около 400 тысяч киловатт-часов, экономия дизельного топлива около 100 тонн. Ну, во время эксплуатации, как вот здесь говорил Павел Алексеевич Мариничев, что мы набили, так сказать, шишки и так далее, выявлены и недостатки, и достоинства этой установки. Ну и выводы рекомендаций, что в северных условиях необходимо эксплуатировать оборудование арктического исполнения. Оборудование должно быть безредукторным, без гидравлической системы торможения, ну и так далее. Здесь выводы и рекомендации представлены. Тоже неоднократно было подчеркнуто, что с 2011 года Сахаэнерго удачно эксплуатирует солнечные электростанции. Ну, в июне 2011 года впервые общество запустило электростанцию мощностью 10 киловатт в поселке Батамай Копейского района. Мощность данной станции в 2012 году была увеличена до 30 киловатт. В этом же году, в 2012 году, была введена еще станция мощностью 20 киловатт в поселке Чугея Миконского района. И в 2013 году, то есть в прошлом году, были введены две станции по 20 киловатт в селе Долголах Беркаянского района и в Пудукаэль Алекинского района. Ну, за это время данные станции, все 4 станции, солнечные станции, выработали около 100 тысяч киловатт-часов и сэкономлено свыше 30 тонн дизельного топлива. Ну, на этом слайде представлены достоинства и недостатки солнечной станции и рекомендации и выводы по их применению. То же самое в наших условиях необходимо эксплуатировать оборудование арктического исполнения с регулируемым углом стойки солнечной панели, чтобы имелась возможность сетевой автономной работы. На этом слайде представлен план внедрения возобновляемых источников энергии на 2014 год. Мы должны в этом году увеличить мощность солнечной станции в поселке Батамай до 60 киловатт с накопителем электроэнергии. Также в планах у нас строительство солнечной станции 40 киловатт в поселке Эй Оленёкского района, строительство солнечной станции мощностью 20 киловатт в поселке Кубергине Абыйского района. Ну и по НИОКРу должны провести исследование эффективности использования в условиях крайнего эфира солнечных панелей, монокристаллических, поликристаллических, тонкопленочного кремния, на сетевой станции мощностью 15 киловатт в поселке Джаргалах Ягоно-Батантайского района. Также планируем провести монтаж накопителя электроэнергии в поселке Чугей для солнечной станции 20 киловатт. Ну, то есть видно, что география, так сказать, расширяется, внедрение солнечных станций. Ну и кроме того, должны мы ввести в эксплуатацию ветроэнергетическую станцию мощностью 40 киловатт в поселке Быков-Мыс Улунского района. Работы эти начаты в этом году. И думаю, что в этом году мы должны ветроэнергетическую станцию ввести в эксплуатацию.
Но, как говорилось выше, путей решения водоснабжения северных районов много. Одним из приоритетных решений является реализация программы оптимизации локальной энергетики, так называемой ПАЛЭ. В части подпрограммы развития в ВИА локальной энергетики предусмотрено освоить свыше 3 миллиардов рублей, ввести в эксплуатацию мощностей 15,5 в размере 15,5 мегаватт, в том числе ветроэнергетических установок на 3,5 мегаватта, микро и малый ГЭС 3,5 мегаватта, солнечных станций на 8,5 мегаватта. Но еще одним из направлений, приоритетных направлений развития арктической зоны Республики Саха является развитие Северного морского пути. Развитие Северного морского пути имеет большое значение для развития прибрежных территорий, арктической зоны республики, для развития инфраструктуры морских портов и населенных пунктов республики. Уважаемые участники конференции, вышеназванные проекты требуют больших капитальных вложений. В связи с этим предлагается рассмотреть возможности привлечения бюджетных средств республики и федерального центра, а также привлечения инвесторов для реализации вышеназванных проектов. Спасибо за внимание.